Ну что, приехали на слет кровельщиков. Территориально это у нас Клинский район, Московская область, Изумрудный лес. Сегодня у нас будет 20 представителей кровельных компаний из разных городов. Также ребята приехали, 3 представителя из Минска, из Белоруссии. Первая локация у нас будет пейнтбол, далее банный комплекс, далее там совместный ужин. Ну и завтра также у нас будет спортивное мероприятие. Так что все позже покажу. Первая локация у нас здесь игра в пейнтбол. Вот, получается, делимся на команды. Вот в синем, в зеленом. И сейчас будем разбредаться вот по этой территории. Обсуждаем тактику, как будем завоевывать территории здесь. Приехали в банный комплекс, точнее спа-комплекс он здесь называется. Внутри у нас там большой получается холл общий, далее бассейн глубокий, там порядка, наверное, 2 метров, парная и хамам. Сейчас с ребятами здесь 4-5 часов посидим, погреемся, пообщаемся, ну и потом перемещаемся дальше уже в ресторан на вечерний ужин. Михаил, компания Рух Девелопмент, Москва, плоские кровли на коттеджах. Александр, сушим плоские кровли, Москва, вся Россия, Драй Руф. Алексей, Руф-сервис, мембранные кровли, Калининград. Олег, Софтруфс, делаем плоские кровли, город Иваново, работаем по всей России. Вячеслав, Концепстер Плюс, все виды кровель, Киров. Руслан, компания Софтруфс, город Иваново, плоские кровли с ПВХ. Алексей, фальцмонтаж, фальцевые кровли, Москва. Александр, кровельная компания Горизонты, Юг и Москва. Константин, сервис кров, плоские кровли из ПВХ мембраны, Долгопрудный, Москва. Андрей, Республика Беларусь, Технострой, город Минск, плоские кровли из битумных материалов и ПВХ. Карушин Максим, компания МИК, оптовая торговля стройматериалами, плоские кровли из ПВХ, Москва. Анатолий, плоские кровли, Иваново. Олег, компания РСК-24, все виды кровель, работаем по всей России. Алексей, компания Stone, плоские кровли из ПВХ, ЦФО. Дмитрий, компания Стройтек, плоские кровли из ПВХ на коттеджах, промышленных предприятиях и ЖКХ. Город Владимир. Артур, компания Stone, плоские кровли ПВХ, коттеджи промышленные, город Иваново, работаем ЦФО. Андрей, Веталанстрой, Беларусь, плоские кровли из мембраны, Питер, Москва и вся Беларусь. Алексей, город Минск, плоские кровли из мембраны, кровля 2М. Андрей, компания Топпет, поставка кровельных материалов для плоских кровель, город Минск. Александр, компания Сервис Кровля, все виды кровельных работ, работаем по всей России. Вот такая у нас прекрасная компания, а? Ребят. Ну что, зафиналили первый день слета кровельщиков. Очень душевно сегодня собрались с ребятами, пообщались. Ну и в целом провели время. Завтра у нас будет еще один день. С утра мы будем чилить у бассейна. Потом перейдем после обеда на спортивную площадку. Поиграем в мячик. Так, ну что, закончился 3-й слет кровельщиков. Лично мне очень нравятся такие встречи с коллегами по рынку. Мужики, увидимся примерно через 3 месяца. Я приглашаю сильных игроков кровельного рынка присоединиться к нам. Давайте, до новых встреч.